Вот такой велосипед поедет у нас из Одессы, нашего одесского офиса. Видите, я сейчас я в одесском офисе в Португалию, город Порту. Он на улице стоял год, вот, правда, велосипед этот, он как бы, перед тем, как он будет ехать, мы, наш человек по попросил, -по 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 чтобы мы Завезли его там на велосипедную, велосипедную тех техническую станцию и провели ему велосипедно технический осмотр. Там полностью смажут ему все звездочки, смаж, накачают колеса, проверят тормоза. То есть полностью его обслужат и мы его отправим в Португалию и человек уже там получит и будет сжигать свои калории как бы на этом на его велосипеде. То есть как бы и то есть если вам тоже нужно отправить любую ну, велосипед, может самокат, может электровелосипед то вот от Португалии до Болгарии мы как бы вообще легко привезем это в любую страну Европы. Там только единственное у нас с Турцией и Грузией, как бы пока, пока заминочка выходит, потому что там такие турецкие таможенники, которые велосипеды могут, могут не пустить, как бы, и потом как бы, будут проблемы. Поэтому, если что, если вам нужно отправить велосипед или самокат, или электровелосипед, или любую другую технику, которую вам нужно отправить из Украины, то у нас офисы в Днепре, в Киеве, в Харькове, в Одессе приносите, привозите, отправляйте на новую почту, и мы отвезем в любую сторону Европы. Рубикон Экспресс, нам легко.